Добрый вечер, дорогие друзья. Ну вот в Минске и прошла первая часть встречи между Лавровым и человеком, который незаконно удерживает власть. Лавров впервые на публику сказал то, что Лукашенко было неприятно слышать. Я думаю, что сегодня большую часть серии мы с вами обсудим, что он хотел донести. Поехали. В преддверии встречи мы с вами обсуждали уже интервью Пескова, пресс-конференцию Лаврова в предыдущих сериях. Было видно, что идет информационная атака друг на друга. Лукашенко в Китай побежал. Вчера, прямо перед приездом, на Бабарыка наконец-то уголовное дело состряпали и передали в суд. А Россия закрыла вчера еще торговлю с 4 белорусскими мясокомбинатами. Я не читал историю, только прошло везде по СМИ, что прекратили получать продукцию, но это у них любимый способ, торговые войны и тому подобное. И вот сегодня произошла встреча. Нам надо, может быть, не о какой-то перезагрузке говорить, но об усилении, интенсификации наших отношений. Тезис абсолютно напрашивается. Я хочу, чтобы вы понимали и знали, что мы к этому готовы. Очень много разговоров о том, как будут развиваться наши отношения, какими они будут. И мы бы хотели иметь не просто добрососедские отношения, мы соседи, мы хотели бы иметь очень близкие братские отношения с Российской Федерацией. Я ничего нового не сказал, я всегда об этом говорил, просто не всегда, слушая меня, это хотели подчеркивать и повторять, особенно в России. Видимо, кому-то это было невыгодно, но время показало, что нам никуда не деться от очень тесных и дружеских отношений. Что здесь очень сильно бросается в глаза? Вроде приветственная речь. Первое. Лукашенко выглядит тяжело, и перед ним же сидит не маленький диктатор, перед ним сидит министр иностранных дел. Он к нему наклоняется и жалуется. Опять, что он за дружбу, за любовь, но кто-то там в России мешает и плохо слышит. То есть он говорит опять вроде все хорошее, но ни о чем. Лавров сидит очень спокойно, с каменным лицом. Маккейн напротив сидит и без перерыва что-то записывает. Но вот это ихняя писанина, перенятая из Северной Кореи, я не понимаю. Дальше самое главное из ихней встречи – это то, как здоровается Лавров. Я буду прерываться, потому что у меня там прямо несколько интересных взглядов на это. Уважаемый Александр Григорьевич, прежде всего приветы от Владимира Владимировича. Друзья, может быть, я не слышал и упустил моменты, чтобы на таком уровне все друг другу передавали приветы. Но сама фраза «прежде всего приветы от Владимира Владимировича» мне напоминает ситуацию, если мне кто-то что-то должен, и мои нервы на пределе, я прошу кого-то передать ему привет. Что, друг, тебе привет, ты же должен. И такая ситуация. Поэтому вот этот старт, он сейчас, увидите, сразу вгоняет лицо диктатора в онемение. И он начинает все ближе, чуть ли не на коленки вставать. Смотрите. Он подтвердил все, о чем вы договорились с ним прежде, и особенно ваши договоренности, которые в Сочи во время вашего визита. Тут сразу идет второй удар.
мгновенно, через 10 секунд. Особенно те договоренности, которые были достигнуты между вами лично в Сочи, которых не знает никто, кроме там, может, десятка лиц. Где Лукашенко, приехав, наверное, сказал всему белорусскому народу: все классно, все хорошо. Я привез оттуда 1,5 миллиарда, а реально я там продал родину. И ему говорят: ты ж там продал родину? Мы вам передаем привет. Слово давали. Где оно? Но я это подразумеваю так, потому что никому ж в мире, условно говоря, обычным людям неизвестно, о чем они говорили. И как Лукашенко продал свою родную Беларусь. Были достигнуты, у нас полностью совпадает заинтересованность в укреплении отношений, как вы сказали. Можно это по-разному называть, но у нас та же самая цель продвигаться к взаимной выгоде наших народов, наших стран. Друзья, вот эти глаза. Посмотрите, как он смотрит, как он кивает. Он похож на загнанную овечку. Ему сидит министр иностранных дел, просто напоминает о обещаниях, которые он давал. Диктатор понимает, что это финиш. Посмотрите, как он испуган, как он кивает. Я такого лица у так называемого сильного диктатора еще никогда не видел. Он загнанная овечка. Смотрите, сейчас еще, наверное, секунд 5 будут показывать. И нашего союзного государства. Вы выступили с целым рядом инициатив, которые, я считаю, очень важны для белорусского общества. Как президент Путин не раз подчеркивал, мы заинтересованы в том, чтобы эти инициативы состоялись. Если что-то можем сделать в их поддержку, мы всегда открыты для этого. Ну и все. Это все, что официальные каналы смогли выложить в интернет. Дальше пошла продажа родины, торговля. Лавров потом вышел. Я не буду от него вставки вставлять. Он 5 минут рассказывал, как корабли бороздят просторы океана. Вообще ни о чем. Единственное, в конце сказал, что американцы делают все, придумывают программы свободной демократии, чтобы уничтожить Россию и уничтожить Беларусь. Поэтому мы будем объединяться, никакой демократии не будет, это все заговор американцев. И вообще, зачем нам Евросоюз, они тоже там против нас что-то придумывают. Кстати, Евросоюз сегодня в парламенте голосует не за диктатора, за людей. О полной криминальной ответственности по всем убийствам, которые произошли в Белоруссии, по европейскому расследованию. Ну, они, как ни крути, к людям ближе. Они будут расследовать все преступления за эти 3 месяца. Сегодня официально остановили все деньги с Евросоюза. Больше ни одной копейки не поступит в Белоруссию. Поэтому кто тут с народом, а кто с диктатором, я думаю, решать вам, дорогие друзья. Я для себя вывод очевидный сделал, вы понимаете. Теперь, так как вы мне разрешили не растягивать на месяц то, что мне нравится, а можно делиться, то я своими теми вещами, на которые я обратил внимание, буду делиться сразу. Поэтому будет такой солянка-бутерброд. Но это касается все равно абсолютно всех. Когда аннексировали Крым, там появилась такая очень знаменитая прокурор Няш-Мяш или Мяш-Няш, как ее там называли. Она на этой неделе разродилась
очень интересным заявлением, которое, думаю, не понравилось власти в России. Послушайте. Написано, что меры приняты, все устранено. Но если 6-го меняют, то, значит, получается, не совсем качественно приняты? Не совсем качественно. И если зайти просто в больницу, ту же Евпаторийскую, Сакскую, Белогорскую, Бахчисарайскую, вы увидите, что там вот то украинское наследие, которое осталось и которым многие возмущаются, оно лишь усугубилось. То есть, получается, еще хуже стало. К примеру, в больнице деньги, которые были выделены на ремонт сделан следующим образом. На старую облупленную краску на подоконниках просто нанесли другой слой краски. И сделалось еще хуже. Запах в этой больнице, когда заходишь, это не больница пахнет, это в Керчи, когда был взрыв в колледже. Людей в коридорах проводили операции, и сама больница, когда ты туда заходишь, у меня такое чувство, что даже в 40-х годах такого не было. Это ужасная вонь, это ничего не работает, это нет элементарных белых простыней. Так это вопрос кому? Я этот вопрос задавала и писала. Все меры принимаются. Ну, конечно же, главе республики и министру здравоохранения России. Так как они принимаются, если вы сами говорите, что стало еще хуже со времен Украины? Медленно. Почему? Это вопрос не ко мне. Ну, где-то же идет быстрее в регионах, правильно? Я в регионы не ездила по больницам, я вот знаю больницы в Крыму. Так вопрос, вы прокурор, вы это очень хорошо понимаете. Так если бы я была прокурором, у меня бы министры были не уволены, а сидели бы в тюрьмах. То есть вы считаете, что вот этих министров, которые работали на Аксёновой, их всех надо посадить? Я считаю, что если министр не справился со своими обязанностями и были выделены федеральные деньги, и эти деньги пошли куда-то не туда, он должен сидеть в тюрьме. То есть вы считаете, что в нынешнем Крыму по-прежнему воруют? Воруют везде. Ну, воруют везде, тут я согласен. Просто где-то в каких-то государствах меньше, а где-то под ноль. Тут Путин решил ей ответить. Мы не должны жить прошлым. Мы должны видеть будущее и идти только вперед. Но для того, чтобы знать, куда идти, нужно понимать, откуда мы пришли. Ну, вот такой вот получился, друзья, выпуск. Те, кто смог досмотреть меня до конца, подписывайтесь. Потому что хороших людей больше, и они собираются у нас на канале. Живе Беларусь, слава Украине, все будет круто. Диктаторы, что в Беларуси, что в России, скоро будут сняты и будут нормальные построены страны для людей, а не для верхушки власти. Всего доброго, пока.